Подождите, не получится. Да, господи, боже.
У тебя научился. О, опять трасса наша. А, точно, сейчас же Березино должен быть прицепиться. Ты же в понедельник им прибыл. Или воскресенье. Он 2 раза в неделю, значит, да. А, это воскресенье. Суббота, воскресенье, понедельник. Да. Да, это Ты заснимешь уникальный Он момент. должен стоять где-то сбоку, вот с этой стороны. Ты должен заснять уникальный момент. Березино прицепиться. Так он будет цепляться аж там. А, Если не хотели бы туда. элитные машины в Измаил ездят. Элитные машины в Измаил ездят. Очень элитные. Измаил элитный город. Как его зовут? Без фура обогнала. Ну фонтан мало. Имеет такую мощь, но обогнала фура. Знаешь, Не хочу. перезагоняюсь. А то сгорит аккумулятор. Может быть, даже телефон. Вообще сам. Ну коли вже та муха пролетить. Яка вбиральню відчини. Недостаток. Грязное окно. У тебя такое же было окно и в Николаев-Ровно. Замурзано. Можно помыть. Николаев-Ровно у тебя запустило такое же окно. Черновцы Киев тоже. Приближаемся к станции. Котлабухино стейшн. Давайте, если обниму, скажу, мама, было все классно. Мы приехали, садись. Твой вагон. Котлабухино. Аня нас не понимает. Это красиво любоваться такими просторами. Она бы сказала, вот бы грязно, занудно, все, нет. У меня будет скучная жизнь по-любому. С таким подходом. Что неинтересно, сидеть дома интересно. Ничего ты никуда не хочешь гулять. А, ну, я буду дома сидеть. Жизнь интересна. Как так можно жить? Стоп, кого-то пропускать сейчас будем, товарняк? Нет, здесь станция 18-19. Котлабухино. Вспоминаешь Мариуполь? Он на разгоне около. Когда поворачивал. Это было четко слышно. Светофорик. Красный. Никого, значит, не будет. Походу, видишь, по станции Измаил очень пассивный. Дофига. Очень мало поездов. Пару товарников, таких в Березино, и один поезд. Ну, собственно, все. Все время одно и то же придется снимать. Каждый день новое видео. Киев Измаил прибывает, Киев Измаил отправляется. Офигенный канал. Прикольно жить в таком городке. Прикольно жить, где нет движа. В кавычках. На третий день уже снимать нечего. И ездить можно туда. 145 снять на любимый поезд. Дурай, фирменный поезд Киев. Всегда этот город называют улыбкой. Ты так и хочешь сказать это слово Измаил, так с улыбкой. Измаил. Он сразу улыбку вызывает. Это поезда. И он оправдал это. Он подтвердил, что да, это прекрасно. Кровавый какой след. И фирменный тормоз. Залагать.
На сцені пусто, Блядская камера. Как ты заебала нахуй. Ёбаная ты шлёндра. О 7 вечора. На сцені пусто, темно і сумно. Рожай давай. Аксіайомі уміє. Я нахуй его камеру. Эксимус не справляется. Волки съедят. Чтоб тебя не съели. Волки, если хотят, любого достанут. Надо так папу попустить. И не тебя достанут, и всех достанут. Ты знаешь, о ком. Сказать честно, правду, в лицо. Подписывайся на канал «Железнодорожное путешествие». Надо положить батарею уже. О, подожди, моя достала, отлично. Ты можешь. Я свободна. Я тебя предупреждав. Що о 7 вечора на сцені буде пусто, темно і сумно. Были без собойцы. А что это значит волки? Что прикол волка? М? Что прикол волка? Волки причем. Незнакомые дядьки, которые утаскивают в машину любых неугодных им людей. Что такое? Лучше походить. Не трогать этот фокус. Согласен. Полтора часа до Арциза. Иди сюда,
прошел быстро, однако.